На канале БСТ время подводить итоги недели. Сделаем это вместе. Здравствуйте, я Альбина Хайруллина. И вот ключевые темы выпуска. Ушел. Баланы отыргендер талап. Четвероногие убийцы в Учелинском районе малыша разодрали бродячие собаки. Соседки прибежала женщина, сказала: у вашего ребенка там собаки. Просьбы на отлов животных были, реакции нет. В ходе расследования действиям должностных лиц администрации района, ответственных за организацию отлова безнадзорных животных, будет дана правовая оценка. Эксперты не исключают причин агрессии брачный период животных. Эксклюзивные кадры Радмира Азнабаева. Это все, что вчера пытались спасти. Водный дисбаланс. Разрушены мосты, затоплены дороги. Животных эвакуируют на лодках, пожилых выносят на руках. Он, значит, поднял меня, я документы на руках и вот сумку несу. Я думаю, господи, где же он меня уронит? Паводок, которого не ждали. Почему сценарий поменялся и кто эти экстремалы, которые за деньги лезут в воду еще и с маленькими детьми? Она плывет, слышь, пацаны! Прививка в пост. Вакцинировать верующих будут после захода солнца. В торговых центрах пункты работают и по выходным. Вакцинация – это здравый выбор современного человека. Почему лучше привиться, чем переболеть? Аппарат такой, а у меня не успеваю я там за ним. Удивительная история людей, выживших после почти 100% поражения легких, и откровений медиков. Я боялась черного мешка. Специальный репортаж Юлии Нигматуллиной. Там хорошо, но нам туда не надо. Каждый год мечтали уехать, отдыхать. Турция и Танзания для россиян закрыты. Я еще никогда не видела аэропорт Стамбуля таким пустым. Куда теперь? С чемоданами и путевками? И как быть тем, кто уже загорает у Индийского океана и на турецком побережье? Артур Шамсудинов знает, кто оплатит путь домой. Дежурная мама. Как ты меня любишь? Вот так. Мы друг дружку любим, да? Да. Они пытаются скрасить больничные будни и ускорить выздоровление чужих детей. Кто они, мамы по очереди, и как ими стать? Глава Следкома России Александр Бастрыкин взял под личный контроль расследование уголовного дела в Учелах, где 4-летнего ребенка растерзала стая собак. Вопиющий случай произошел накануне. Мальчик выехал кататься по деревне на велосипеде, и уже буквально через некоторое время его истерзанное тело обнаружили во овраге. Ветеринары сходятся во мнении, что на малыша собаки напали отнюдь не от голода, проявления агрессии – результат брачного периода животных. Следователи проверяют должностные лица, которые отвечают за отлов бездомных животных. Радмир Азнабаев выехал на место трагедии, пообщался с родственниками погибшего и попытался выяснить, кто же виноват. Мы предупреждаем, кадры не для слабонервных. Ушел. Эти жуткие кадры сняты на окраине деревни Сафарова. Именно здесь сельчане обнаружили разодранное тело мальчика. Четвероногие убийцы пытаются еще раз подойти к уже мертвому малышу, но очевидцы пытаются отпугнуть животных. Прямо через дорогу жилые дома, но местные не слышали ни криков ребенка, ни лая собак. У него до пояса штаны ободранные были, укусы в нескольких местах, и голова, половина лица с правой стороны, у него не было уже черепа, разодранный. Как раз когда уже за телефоном зашла, я этой собаки, чтобы не подходили, вынесла простыню, укрыла его, чтобы собаки больше не трогали его. Стояли здесь, пока сотрудники приехали. Эти кадры по этическим соображениям мы не можем показать в эфире. Только по полуразорванной одежде в ребенке узнали соседского мальчишку Ильнара. Ему было всего 4 года. До своего 5-го дня рождения малыш не дожил всего лишь неделю. Я стиралась потом через где-то 15-20 минут, наверное, когда вещи вешала. Соседки прибежала женщина, сказала: у вашего ребенка там собаки. Я услышала и сразу побежала. После этого инцидента как администрация приезжала, что было вообще? Да, они приехали. Что сказали? Сказали, поможем, все. Ильнар – второй ребенок в семье. На этих снимках мальчик со своей старшей сестрой. Без нее он не любил фотографироваться, рассказывают убитые горем родственники. По словам Алины, бродячие собаки уже не раз нападали на людей в деревне, и школьники с опаской ходили на уроки. Первые классы девочки даже боялись в школу идти. Вот дочка соседки, она боялась в школу идти. Соседка моя подруга, она в школе работала. Она когда на работу шла, на нее чуть не напали. Она даже фоткала, директору показывала, Райану Закировичу, сельсовету.
но никто не отреагировал. В 11 утра мальчик выехал покататься на велосипеде по этой улице. Это входило в его обычное расписание. Трагедия произошла здесь, всего лишь в 50 метрах от дома, где жил Ильнар. Стая, предположительно, из 8 собак растерзала бедолагу за считанные минуты. Глава сельсовета подтвердил, жалобы от жителей действительно были. Проблема бродячих собак стоит в Сафарово довольно остро. По их словам, все обращения они перенаправили в администрацию района. Местные жители, мы поговорили, они говорят, что якобы они сколько жаловались в сельсовет, были нападения на людей от бродячих собак. Как можете прокомментировать это? По этому поводу ничего не могу сказать, но звонки были, мы сразу реагировали, звонили в район и все. То есть вы туда направляли все? Да. А вообще видели у вас в деревне, как отлавливают, нет? Да, они в прошлом году работали. Много отловили собак? 3-4 раза приезжали и забирали собак. Сейчас на месте работают правоохранительные органы, криминалисты и эксперты Управления республиканской ветеринарии. Возбуждено уголовное дело по статье «Халатность, повлекшая по неосторожности смерть человека». Учининской межрайонной прокуратурой организована проверка исполнения органами местного самоуправления мероприятий по отлову и содержанию безнадзорных животных. Правоохранительные органы восстановили приблизительную картину трагедии. По предварительной информации, среди нападавших была и собака, принадлежащая семье погибшего. Не исключено, что малыш пытался разнять животных. Самка принадлежала как раз-таки родителям мальчика и, к сожалению, была в период течки. Поскольку разыгралась собачья свадьба и, соответственно, кобели были рядом, возможно, причиной трагедии произошло то, что мальчик попытался отогнать их, возможно, пытался защитить или что, то есть нюансов пока неизвестно. Бродячих собак отловили, сейчас их поместили в приют на карантин. Расследование уголовного дела на личный контроль взял глава Следственного комитета России Александр Бастрыкин. В ходе расследования действиям должностных лиц администрации района, ответственных за организацию отлова безнадзорных животных, будет дана правовая оценка. Известно, что отловом бездомных животных в районе занимается частная компания ИП «Гарипов», с которой администрация заключила подрядный договор. Сам муниципалитет комментарий пока не дает, однако прокуроры уже начали проверку и в отношении индивидуального предпринимателя. Ответственным лицам, допустившим жестокую расправу собак над ребенком, может грозить до 5 лет лишения свободы. Радмир Азнабаев, Шамиль Каримов и Мунир Вильданов. Итоги недели. 1 человек погиб, еще 4 получили различные травмы. Сегодня в аварии едва ли не в центре Уфы. Близ монумента Дружбы столкнулись Volkswagen Polo под управлением 25-летнего парня и встречная Toyota Camry, за рулем которой находился 44-летний мужчина. От полученных травм он и 3 пассажира из Volkswagen были госпитализированы. Водитель Polo скончался на месте ДТП. Известно, что автомобиль принадлежал каршеринговой компании, а парень оказался за рулем машины случайно по просьбе друга. Причины аварии выясняются. Известно, что молодые люди арендовали автомобиль, и тот, который взял на прокат транспортное средство, употребил алкоголь. После чего позвонили другу и попросили их отвезти на ГАЭП. В настоящее время по данному факту проводится проверка. В подтопленных районах республики фиксируют первые случаи кишечной инфекции, но ситуация стабильная, говорят в Роспотребнадзоре. Специалисты регулярно берут пробы воды. МЧС сообщает о переливе 11 участков дорог. Подтоплены 95 придомовых территорий и 26 садовых домов. Часть жителей, столкнувшихся со стихией, сейчас приходят в себя и оценивает потери. Пострадал скот, техника, запасы еды. Сегодня ночью в Иглинском районе сотрудники МЧС вызволяли из воды 8 человек, среди которых маленький ребенок, которые едва не утонули вместе с автомобилями из-за разлива реки. Как выяснилось, в воду они полезли намеренно. Экстремалы. А тех, кто паводок уже пережил, и тех, кому стоит к нему готовиться, в материале Анастасии Ильчебаевой. Петушок, вот, который очень хороший. Куры вот, жалко. Ночью Валентина вместе с мужем проснулись от криков соседей и кота. Сельчане стучали в двери, четвероногий скребся в окно. Улицы и дворы уже были затоплены водой. Забежав в сарай, женщина поняла, что спасать уже некого. Птицы погибли все, пострадали и запасы еды. Гордеевы не знают, чем будут питаться до следующего урожая. Пшеницы очень много было, в мешках пшеница утонула. Да. Комбикорм был там, тоже утонул. Погреба зашла вода. Картошка вся. Мы же живем, как говорится, залила. своим.
Надеются лишь на соседей, что неравнодушные сельчане поделятся семьей запасами. За более чем полвека воду в подполе своего дома Алексей увидел впервые, так что к такому не был готов никто. Вместе с Гордеевыми живут еще 2 внука. Разливу реки Ай радовался разве что 8-летний Данила. Лодка куда интереснее велосипеда. На соседней улице дома и вовсе затопило по окна. МЧС пришлось эвакуировать пожилых на руках. Он, значит, поднял меня, я документы на руках, и вот сумку несу. Я думаю, господи, где же он меня уронит? Я ему говорю, вы меня не уроните, говорю, этот. Он говорит, обнимите, приобнимите меня немножко. А он идет, уже вода, знаете, высокая и течение большое. Большое спасибо им, я не знаю, как вот это, мы как должны их благодарить все равно. Наводнение в селе Месегутово вызвало ледяной затор на реке Ай. В зоне потопления оказались десятки домов, которые пришлось отключить от электричества и газоснабжения. Ситуация оказалась настолько сложной, что на место приехал и глава Башкортостана. Ради Хабиров встретился с сельчанами и провел экстренное заседание оперативного штаба. Первая задача, которую я постараюсь решить побыстрее, вот ликвидировать для того, чтобы вы приступили к той жизни нормально, чтобы электричество включили, воду откачали. Соберетесь с жителями, пригласите их каждого, сделайте реестр, с комиссией обследуйте состав семьи, какое положение, дайте мне полную картинку, а я потом буду принимать решение, что да как, ладно? Хорошо. Там без помощи не оставим те, кто особо остро нуждается, и сделаем. Сейчас река Ай уже вернул свое русло. Потопленных подворий в райцентре не осталось, зато активируются более крупные реки, как Уфимка. Она плывет, слышь, пацаны! Есть те, кто ищет экстрим и находит. Колонна любителей бездорожья двигалась по маршруту вдоль берега в Иглинском районе. Но не все препятствиям было суждено пройти. Автомобили застряли в воде. На помощь мужчины позвали друзей на ГАЗ-66. Но и он оказался в ловушке. Вызволять застрявших пришлось спасателям. А в Белорецком районе жителей деревни Осы спасали саперы. Из-за ледового затора разлился Инзер. Сейчас горные реки проходят свой максимум. Большая вода пришла и в Уфимский район. Из берегов вышла река Уршак. Вода затопила дорогу, ведущую к нескольким населенным пунктам и садовым товариществам. К ним не могли проехать ни экстренные службы, ни школьные автобусы. Людей переправляли на лодках спасатели. Это где-то только в 87 году, по-моему, было. Здесь еще сарайки были частные. Их смыло. Уровень некоторых рек начинает снижаться. Очередь крупнейших водных артерий республики – Белые и Демы. Из-за водосброса на Павловском водохранилище уровень воды увеличится и в Уфимке. Основные силы и средства МЧС сосредоточены в Ишимбае, Салавате и Уфе. В ближайшие дни города находятся в зоне риска. Здесь мы видим как раз текущую обстановку в районе Монумента Дружбы. То есть у нас на 6 метрах в районе Монумента Дружбы никаких самих проблем нет. На Кооперативной поляне у нас начались подтопления, там 3 придомовых территории. И, как прогнозировалось, в районе населенного пункта Казарец-Романовка подтоплен участок дороги. Мы ждем дальнейший плавный рост в районе Уфы. И дальше уже будут подтапливаться, возможно, Нижегородки. Под угрозой также Иглинский, Нуримановский и Благовещенский районы. Уровень некоторых рек в этом году схож с паводком в 2016-м. Самое же страшное разлитие рек произошло в 79-м. Если сейчас Белая на уровне чуть больше 6 метров, то тогда река поднялась почти до 10. Были затоплены тысячи домов, дикие звери спасались бегством и выбегали на дорогу, а кого-то даже эвакуировали егеря. Тогда одной из причин тоже было резкое потепление, но подобное уже никогда не повторится, говорят специалисты. Насколько же мощным окажется это половодье, будет ясно ближе к концу апреля. В эти дни ожидается пик паводка. Анастасия Ильчебаева, Булат Закирьянов, Вадим Исламов. Итоги недели. В Башкирии создадут мобильные пункты вакцинации, где можно будет привиться от коронавируса после захода солнца. Специально для верующих мусульман, у которых на этой неделе стартовал священный месяц Рамадан, обязательное условие которого – отказ от воды и пищи от рассвета и до заката. Между тем, в Духовном управлении мусульман республики заявили, что вакцина не нарушает поста, ведь прививка не является питательной, а призвана сохранить жизнь. В отличие от прошлого года, верующим разрешено собираться в мечетях на вечерний таравих. Единственное ограничение – социальная дистанция, которую постящиеся обязаны соблюдать. Ураза Байрам верующие будут отмечать 13 мая. Между тем, на неделе в республику поступила новая вакцина Эпивак Корона от Гам-Ковид-Вак. Она отличается искусственно синтезированным белком, копирующим белки коронавируса и условиями хранения. Препарат можно перевозить на дальние расстояния без заморозки. Когда начнется вакцинация новым препаратом, знает моя коллега Лилия Курбанова.
1, 2, 3, 7, 14 день. То есть вначале ежедневно, потом с большим интервалом. Дневник самонаблюдения становится доступным пациенту сразу после инъекции. Шеф-редактор столичной радиостанции Руслан Валеев, хотя и перенес прививку без последствий, вопросник о своем самочувствии заполняет ежедневно. Работа у радийщиков не останавливалась и во время пика пандемии, поэтому удивительно, что болезнь обошла. Анализы на наличие антител дали отрицательный результат. Я все-таки понимаю, что рано или поздно это может произойти со мной, плюс есть близкие, которых можно при этом заразить. И, в принципе, с пандемией надо что-то делать, надо из нее выходить и жить, начинать нормальной жизнью. В общем, тут много аргументов было за, и они перевесили аргументы против. Первые 3 дня, возможно, слабость, недомогание, грипподобный такой синдром, повышение температуры тела. А вот студенты и преподаватели столичного аграрного университета теперь могут привиться, не покидая стен учебного заведения. БГУ – первый вуз в регионе, в котором организовали вакцинацию. На получение препарата «Спутник Ви» записались 20 студентов. Через месяц они придут на 2-й этап. У меня родители вакцинировались, там бабушки, дедушки. Я решила, что тоже стоит. Вдруг 3-я волна. Я обычно тяжело болею и подумала, что так будет безопаснее. Мобильные пункты разворачивают и для сотрудников организации. В аэропорту Уфы привили всего около 200 человек, из них 15 уже 2-м компонентом. Перед процедурой у сотрудников проверяют наличие антител в крови. После вакцинации 30 минут мы наблюдаем за нашим пациентом, чтобы не было никаких аллергических реакций. Мы работаем с людьми, очень много людей, лучше быть защищенным. Сегодня 1-й раз делаю прививку. Чувствую себя хорошо, поэтому сейчас пойду работать дальше. Выездная вакцинация организована в торговых центрах в Уфе, в Меге, Планете и лайфстайл-центре Башкирия, а также в Стерлитамакском Сити-моле. А почему «Спутник-5»? Потому что это, мне кажется, самая такая раскрученная, самая проверенная, самая-самая-самая. Наверное, это у меня все-таки в голове, потому что мне чаще про нее говорили. Вакцинироваться я решил уже давно. Единственное, что меня сподвигло это сделать сейчас, это доступность. Условно говоря, в торговом центре мне это сделать намного удобнее. К массовой вакцинации присоединился и министр здравоохранения республики. Максим Забелин получил 1-й компонент препарата «Спутник Ви». Как говорит чиновник, сейчас его самочувствие в норме. Отметим, что во 2-м полугодии прошлого года он переболел COVID-19. Понял, что действительно пора усилить свой иммунитет путем вакцинации. Вакцинация – это здравый выбор современного человека. Пока в борьбе за коллективный иммунитет от COVID-19 задействован только «Спутник Ви», но в республику уже поставили новую вакцину. Вот они, коробки с обозначениями «Хрупкий товар, не кантовать». Аккуратно, без спешки перевозят действительно важный груз – подкрепление в борьбе с коронавирусом. На склады Башфармации поступили почти 6,5 тысяч доз новейшей российской вакцины «Эпивак Корона». Препарат успешно прошел клинические испытания и зарегистрирован для использования в России. Мы отпускаем даже выходные дни, выходим, все вакцины у нас сканируются, проходят маркировку, поэтому приходится готовить заранее для всех лечебных учреждений, так как слишком большая очередь собирается. От предыдущей гам-ковид-вак «Эпивак Корона» отличается искусственно синтезированным белком, который копирует белки коронавируса. Вакцина рассчитана на выработку конкретных антител, которые эффективны против различных штаммов ковида. А еще разница в условиях хранения, которые позволяют перевозить препарат на дальние расстояния без заморозки. «Эпивак Корону» с 19 апреля можно будет получить в так называемых медицинских поездах в рамках акции «Здоровая республика, здоровый регион». Маршрут пройдет по 6 направлениям. Автопоезд приедет в Белорецкий, Нефтекамский, Стерлитамакский и Уфимский районы и город Октябрьский. Первый на пути – Дуванский район. Расписание разместят на официальном сайте и в социальных сетях Минздрава Башкортостана. Записываться заранее не нужно, о здоровье позаботятся в порядке живой очереди. Лилия Курбанова, Азат Садреев, Динара Таймасханова, Наталья Стафиевская. Итоги недели. Лучше вакцинироваться, чем заболеть. В этом уверены те, для кого схватка с коронавирусом едва не стала фатальной. Сразу после итогов в эфир канала БСТ выйдет специальный репортаж нашего корреспондента Юлии Нигматуллиной. И вот о чем пойдет речь. Аппарат такой, а у меня не успеваю я там за ним. Коронавирус год спустя. Удивительные истории людей, выживших почти после 100% поражения легких. Я боялась черного мешка. Тогда же говорили, что черный
Что помогло им вернуться с того света и в чем секретный ингредиент выздоровления? Обратите внимание, какие у нас позитивные рисуночки на спине. Как на фронте, откровения медиков, которые сами перенесли коварную болезнь. Самое тяжелое – это оставлять отделение, когда меня саму увозили в инфекционное отделение. Рожденные в эпоху коронавируса, как живут сейчас дети, которые появились на свет в ковидных роддомах? Врачи сказали, что я сдалась. Я плакала там и день, и ночь. Эта болезнь всем дала понять, что самые главные ценности – это не деньги, не богатство. Там хорошо, но нам туда не надо. Слова из песни могут стать девизом для несостоявшихся туристов в Турцию и Танзанию. На неделе между нашими странами ограничили авиасообщение. Те, кто сейчас отдыхает на берегу Индийского океана, уже говорят об отмененных рейсах. Ну а в Ростуризме подробно рассказали, как действовать в подобной экстренной ситуации. Какова судьба тех, кто уже сидит на чемоданах, а также туристов, кто не успел вернуться домой, знает Артур Шамсудинов. Я еще никогда не видела аэропорт в Стамбуле таким пустым. Это вообще... Даже для туристического межсезонья в турецком аэропорту непривычно мало отдыхающих, да и на улицах немноголюдно. Екатерина Ахмедшина вместе с супругом – одни из немногих уфимцев, которые прилетели в Стамбул на последнем рейсе прямо перед закрытием границ. Почти сразу с ними уже связались из авиакомпании, заявив о новых сроках обратного вылета. Наша авиакомпания прислала нам новые билеты из другого аэропорта, и лететь домой мы будем в Уфу через Москву, но без всяких доплат. То есть они сами автоматически прислали новые билеты с предложением: либо вы летите по этим билетам, либо мы вам вернем деньги, вы вернете сами, как хотите. Естественно, мы согласились, потому что они всего лишь на день позже нам сделали. Мало отдыхающих и на побережье. Вероника Рамазанова, уфимский турагент, которая полетела в Турцию, тоже на одном из последних рейсов проверять готовность отелей к приему туристов. Многие отели ждали именно российских гостей и полностью были забронированы под россиян на апрель-май месяц. Поэтому некоторые отели были вынуждены закрыться только потому, что им некого встречать. Временное ограничение авиасообщения с Турецкой Республикой и Танзанией вступило в силу с 15 апреля. Запрет, тем не менее, не коснулся обратных рейсов, а потому в Ростуризме заверили, что проблем с возвратом на родину быть не должно. Организованные туристы, которые сейчас находятся на территории Турции и Танзании по линии туроператоров, смогут вернуться в Россию планово, в соответствии с датами окончания туров. Туристы же, которые решат вернуться раньше даты окончания тура, смогут это сделать по согласованию с туроператором. В отдельных случаях возможно изменение дат обратного вылета на более ранние сроки. Поэтому мы рекомендуем держать связь с представителями туроператоров. Обратные рейсы начали отменять турецкие авиалинии. Конечно, чтобы вернуться, туристы могут взять билет на самолеты регулярного авиасообщения, которое сохранится между Москвой и Стамбулом 2 раза в неделю. Правда, цены на них в разы дороже. Для застрявших россиян намерены организовать специальные возвратные рейсы с фиксированной ценой. Порядка 10 тысяч рублей. Правда, решение по ним еще не принято. Пока вывозных рейсов нет, я вижу одну возможность для застрявших туристов – возвращение через третьи страны, с которыми у России открыто авиасообщение. Это Белоруссия, Казахстан, Азербайджан, Арабские Эмираты. Чаще всего наши люди выбирают Минск. В непростой ситуации оказались и те, кто купил путевку на период до 1 июня. Ильнара Загитова должна была полететь на турецкий курорт Бодрум в конце мая. 28 мая должен был быть вылет на 11 ночей и дней. 20% от общей стоимости мы внесли. В течение апреля должны внести остальную стоимость. Наш турагент сказала, что будет более-менее понятно по ситуации, будем работать. Теперь девушке предложили 3 альтернативы. Перенести сроки, но не раньше, чем на октябрь, либо выбрать другие направления. Правда, в этом случае разницу в цене придется доплатить. Альтернативы у нас, если из зарубежных туров, то, возможно, у нас еще Арабские Эмираты есть. То есть можно будет перебронировать с Турции на Эмираты. И, естественно, наверное, Краснодарский край, Республика Крым. Говоря о возврате денег за путевку, в агентстве рекомендуют заполнить заявление на сайте Роспотребнадзора. Штраф за отмену тура платить не придется, однако оператор имеет право удержать деньги за фактически понесенные им расходы. Если турист не согласен, решать вопрос придется через суд. Официально авиасообщение отменили из-за резкого увеличения числа заболевших коронавирусом в Турции. Именно поэтому россиян просят предостеречься и подыскать более безопасный отдых на родине. Правда, цены на некоторые направления, например, такие как Краснодарский край или Крым, уже подскочили, говорят в турагентствах.
Что касается тех туристов, которые купили путевку в Турцию или Танзанию на период с 1 июня, то им остается только следить за новостями. Артур Шамсудинов, Роберт Давлетбердин и Артур Елаев. Итоги недели. А теперь о других событиях, которые также не остались незамеченными в уходящую неделю. Новости короткой строкой от моего коллеги Эмили Басареева. Суд вынес приговор мужчине, убившему свою бывшую жену в детском саду. Трагедия произошла в ноябре прошлого года в Кармаскалинском районе. Из ревности подсудимый нанес 47-летней воспитательнице несколько ударов ножом. После попытался скрыться, но был задержан. Убийцу приговорили к 12 годам в исправительной колонии. Также суд взыскал с подсудимого в счет компенсации морального вреда родственникам воспитательницы 1 миллион рублей. Мужчина признал вину в преступлении и попросил прощения у собственных детей. Для проведения спасательной операции кужановских лиственниц необходимо 600 тысяч рублей. Прошлой осенью вандалы повредили стволы деревьев. О начале сбора средств объявило региональное отделение Русского географического общества. Специалисты планируют провести уникальную трансплантацию ткани. Также будут собраны семена, которые затем высадят в питомнике. Кужановские лиственницы уникальны тем, что имеют шаровидную форму кроны, которая начинается на высоте 1-2 метров. Всего на Урале насчитывается около 20 таких деревьев, 11 из которых в Абзелиловском районе Башкортостана. Ко дню города уфимцам подарят отремонтированную Комсомольскую, но пока только часть улицы. Открытым будет участок от Мингажева до Айской. Там, где находятся образовательные учреждения, движение должны запустить к началу учебного года. Но после 1 сентября специалисты еще продолжат работы по благоустройству и освещению. Также по плану к началу осени машины вновь смогут ездить и по мосту на улице Заки-Валиди на развязке с проспектом Салавата Юлаева. 100 грантов по 100 тысяч рублей смогут получить журналисты республики на поддержку мультимедийных и творческих проектов уже в этом году. Об этом заявил глава Башкортостана Ради Хабиров на форуме национальных СМИ в Гафурийском районе. На его площадках руководители и редактора телерадиокомпаний и печатных изданий вместе с представителями власти обсудили проблемы отрасли и пути ее развития. Также на форуме вручили награды. Заслуженными работниками печати и средств массовой информации Республики Башкортостан стали корреспондент башкирской редакции новостей БСТ Гузель Бурханова и руководитель отдела новостей радио «Юлдаш» Зухра Арсаева. В Кушнаренково приводят в порядок бывшую школу диверсантов в усадьбе Топорниных, построенной еще в XVIII веке французским архитектором, прошел субботник. Акцию приурочили к Международному дню охраны памятников и исторических мест. Здание с огромной историей сейчас находится в плачевном состоянии. Объект культурного наследия нуждается в реставрации. А пока за порядком на территории следят волонтеры. О том, какие секреты хранят стены усадьбы, в материале нашего корреспондента. Что общего у диверсантов и сорта яблок «Башкирская красавица». Место их зарождения – усадьба Топорниных. В годы войны в здании располагалась секретная школа разведчиков, а еще раньше на территории сад из нескольких сотен деревьев, где разводили яблони. Некогда дворянское гнездо теперь оживает лишь весной, когда на генеральную уборку съезжаются активисты. Я знаю, что в XVIII веке считалось одним из самых красивых исторических зданий на территории нашей губернии Оренбургской. И всегда хотела сама лично посмотреть на это здание. Печально, что оно находится сейчас в таком состоянии после пожара. Но я думаю, что благодаря общественности, благодаря тому, что столько людей обратили на него внимание, это будет приведено в порядок. Это сейчас здесь сотни людей, а дорогу к усадьбе Топорниных уже давно знают не только местные. Но в начале Великой Отечественной это здание выбрали для школы Коминтерна как раз потому, что оно находилось в глуши, далеко от села. Идеальное место, чтобы обучать диверсантов. Они изучали шифровальное дело, ну и местные жители слышали так взрывы иногда. Наверное, диверсионную работу они тоже изучали. И многие из них были направлены через линию фронта. Пожелтевшие от времени фото хранят тех, кто когда-то был частью движения сопротивления. В Коминтерне обучались коммунистические лидеры Европы. Будущий руководитель ГДР Вальтер Ульбрихт, болгарский Ленин Георгий Димитров, испанская коммунистка Долорес Ибарури, Маркус Вольф, известный как человек без лица и руководитель Штази. После обучения многие из них перебрались в Уфу, в здание нынешнего главпочтамта, откуда на 18 языках звучала фраза «Говорит Москва». Они вещали в государство фашистского блока или оккупированной немцами территории. Отряды сопротивления, слыша, что они живы и продолжают бороться, бились с большим остервенением. Иногда участники Коминтерна позволяли себе и похулиганить. Когда они узнавали, что Гитлер будет выступать на том или ином митинге, они настраивались на эту волну.
когда Гитлер говорил, потом овации, потом паузы какие-то, и в это время на полную мощь включали передатчик, и Гитлера, этого фюрера, ругали, на чем свет стоит. Сейчас стены, знавшие этих людей, медленно, но верно превращаются в руины. Но у усадьбы Топорниных еще есть шансы на восстановление. Сохранилась у вас именно объемно-пространственная планировка, толщина стен. Мы с вами в некоторых местах можем проследить даже вид лепнины, которым были покрыты потолки, стены и элементарно некоторые рисунки. Эта усадьба, она вошла в федеральную программу реставрации, первоочередных именно реставрационных мероприятий. И я очень надеюсь, что в этом году часть какой-то суммы из федерального бюджета поступит на реставрационные мероприятия. Территория усадьбы Топорниных тоже может быть облагорожена за счет федеральных средств. Сейчас готовится заявка на участие во всероссийском конкурсе лучших проектов создания комфортной городской среды в категории «Исторические поселения». А пока двор, где когда-то гуляли разведчики, облагораживают неравнодушные, которые не дают истории быть похороненной под мусором. Анастасия Ильчебаева, Айсулу Луханова, Эльмир Гареев. Итоги недели. Эвелина Блёдан стала спикером открытой академии территории женского счастья, которая накануне прошла в Салавате. Актриса и телеведущая во время круглого стола «Социализация особенных детей» затронула тему трудоустройства инвалидов по достижении совершеннолетия, их возможности занятия спортом и творчеством. Она рассказала, что сама воспитывает особенного ребенка и помогает таким ребятам находить работу. Но против зачастую бывают родители, боясь, что их сын или дочь могут потерять статус инвалида и, следовательно, соцвыплаты. Этот вопрос может решить новый законопроект. Это не дело одного дня, это решается только там на федеральном уровне. Но, чтобы была возможность, сохраняя инвалидность, вот ту маленькую вот эту вот подушку безопасности, но имея возможность все-таки трудоустраивать таких ребят. Потому что может не сложиться, не прижился в коллективе, не получилось, все что угодно. И потерять инвалидность они не должны. Во Дворце культуры прошли творческие мастер-классы, были организованы лекционные площадки, отдельный этаж стал зоной здоровья. Более 250 жительниц республики в этот день получили консультацию и помощь врачей разного профиля. Для желающих также работал пункт вакцинации от коронавируса. А в школах города для старшеклассников медики и психологи провели лекции по теме репродуктивного здоровья. Проект «Территория женского счастья» реализуется в республике с августа 2019 года. Основная идея была такова, чтобы приехать в каждый район, показать, что это возможно, что это нужно. И когда мы стали получать запрос также от районов и от тех, кто уже посетил территорию, что им это нужно и что они хотят этого регулярно, задача такая, чтобы в каждом районе сделать такой, так скажем, создать сообщество, которое будет делать это регулярно в своем районе. В республике запустили социальный проект «Дежурная мама». Они по очереди ухаживают за больными детьми. Благотворительный фонд «Наши дети» организует работу больничных нянь. Они помогают детям-сиротам и малышам из неблагополучных семей, которые лежат на лечении. И так нуждаются в заботе и просто в том, чтобы рядом был близкий человек. Пока проект охватывает 10 городов и 2 села. Но добрые руки, пусть даже дежурных мам, малыши ждут по всей республике. Наталья Стафиевская о тех, кто способен вернуть ребенку детство. Артем буквально растворяется в музыке. В 7 лет мальчик с легкостью подхватывает мелодию и поет песни. В его игрушечном арсенале не только машинки, но и музыкальные инструменты. Что бы ни дали, он с музыкальным именно развит, наверное, музыкальный слух. У Артема проблемы со здоровьем. Его детской комнатой стала больничная палата. Родителей у мальчика нет. Поддерживать малыша работники детдома и няня. Айгуль Нуриева заменила ребенку маму. Заботится о нем, ухаживает, кормит и играет. С Артемом мне не тяжело, хотя с характером ребенка, конечно, но мы, наверное, все с характером как бы. Но здесь вот чисто музыкальный человечек. Мне с ним нравится работать. Любят старые, от старых мультиков, песенки. Антошка учит в школе. Айгуль всегда мечтала преподавать. Девушка 6 лет работала воспитательницей в детском саду. Потом прошла курсы для того, чтобы общаться с детьми с УВЗ. А после, когда узнала о проекте «Больничные няни», стала дежурной мамой. Сначала в родном городе Туймазе, а потом переехала в Уфу. Семья во всем ее поддерживает. У меня у самой 2 детей, но хорошо, что есть видеосвязь, я их вижу. То есть, скучаю, конечно, но неделю уж это не так долго, как бы приезжаешь с ними также.
я как бы к другим детям также отношусь, как и к своим. То есть очень сильно люблю детей. Проект «Больничная няня» стартовал в республике в 2012 году и охватил 10 городов и 2 села. Всего насчитывается 32 няни. Работа организована на средства благотворительного фонда «Наши дети». Программа достаточно обширная и требует много средств. К сожалению, у нас государством пока не предусмотрена эта услуга. Сейчас, конечно, уже работа идет в этом плане, но пока что, насколько я знаю, касается только детей из сиротских учреждений. Стать дежурной мамой может женщина от 28 лет. Для этого ей нужно пройти собеседование и сдать пару анализов. Маленьким детям, которые обделены общением с семьей, очень нужна поддержка и плечо любящего человека. Благодаря участникам проекта «Больничные няни» сироты могут получить то, чего были лишены, появившись на свет. Как ты меня любишь? Вот так, мы друг дружку любим, да? Да. Наталья Стафиевская, Роберт Давлетбердин и Азат Тузбеков. Новости Уфа. Такой выдалась уходящая неделя. После прогноза погоды не пропустите специальный репортаж Юлии Нигматуллиной. Будет интересно. Спасибо, что выбираете кнопку БСТ. До встречи в эфире.